Возникновение орнамента уходит своими корнями вглубь веков. Считается, что впервые он появился в эпоху Верхнего Палеолита в виде простых вмятин и черточек, а затем постепенно эволюционировал, усложняясь. В более позднее время это особый узор, состоящий из элементов, которые ритмично повторяют и чередуют друг друга. В орнаменте запечатлено абсолютно все, начиная от фольклора и заканчивая поэтическим отношением к миру. На территории Южной Осетии в ходе археологических раскопок и этнографических экспедиций собран огромный материал, представляющий интерес для исследователей. Археология Осетии – это древняя часть истории Осетии, не письменная. Вот где вот нет письменных источников, занимается археологией. Некоторые предметы, конечно, нужно раскапывать, а некоторые предметы еще остались на земной поверхности, не успели их закопать, не успели разрушиться. Это башни, склепы, святилища. Кроме того, остались еще предметы и вещи с XIX века, с XVIII века, в домах, в частных собраниях, какие-то предметы обихода, посуда, украшения и так далее. И среди них очень интересные материалы на дереве. Кстати, дерево очень плохо сохраняется, но в быту может сохраниться и сотню лет, 2 сотни, но тоже недолго. Некоторые предметы могут говорить не только сами по себе, как по форме, но и потому, как они украшены. Потому что все на Земле проходит свое развитие. У каждого предмета есть своя история. Вот так как всякий предмет отражает историю, так и украшения, которые присущи этим предметам, нанесены человеком. И каждый раз это по-новому, по-другому. И поэтому история украшений, особенно это бывает не просто на сети какие-то, но орнаментация, это какой-то узор, это что-то в себе имеет обязательно. Некоторые элементы узора, как круг, крест и так далее, они очень древние, и когда они зародились, трудно сказать. Ну, по крайней мере, не в палеолите, чуть попозже. И эти элементы орнамента очень древние, и по ним трудно судить, когда они возникли, что они означали. Орнаменты, вот как мы уже теперь знаем, бывают нескольких родов. Орнаменты, может быть, самые древние – это астральные орнаменты. Астральные – это изображение солнца, луны, звезд. Орнамент бывает еще растительный. То, что человек окружает. Листья, цветочек, там, розетки и так далее. В них складывается орнамент. Кроме того, людей окружали животные, и как-то они их особенно изображали. Это орнамент называется зооморфный, по форме животных, рога животных, элементы. Не целиком рисунки, а вот какие-то элементы, вот это называется зооморфный орнамент. Схематическое изображение человека может превратиться в орнамент тоже. Несколько элементов изображения человека. Не совсем точно будет его воспроизведен человек. Орнамент в виде человеческого лица бывают на сарматских, аналанских украшениях. Причем самое главное на лице человека – это глаза и рот. Поэтому лицо по-осетински называется сашком. Вот такой орнамент тоже встречается на этих предметах, которые мы раскапываем, которые мы находим. Орнаменты сохраняются на предметах, которые не подвергаются гниению и так далее. На ткани они плохо сохраняются. Истлела ткань, и все. На войлоке, на коже может оказаться вырезанным, наклеенным на другой предмет, на другой материал. Это как кожаные изделия, например, вырезанные узоры наклеивают, нашивают на другую кожу другого цвета ткани, как аппликации, тоже орнамент. Человеку было свойственно форму, красоту, то есть эстетическое чувство, так давайте сделаем красиво. Может быть, вначале она имела такую божественную окраску, что это делать было угодно Богу или красивее. То же самое о цвете можно говорить. Какие излюбленные цвета, которые до нас дошли? Это красноватый, серый, синий, и так далее, одним словом, мы сказали уже цах. И черный, конечно, шал, ну и белый. И очень редкий цвет, который вот излюбленный был для осетин, коричневый, мора. Вот эти самые цвета. И вот черкесские, обычно рядовые одежды, вот такого цвета было. Потому что краска была под рукой, они делали из листьев ольхи, отваривали ткань. Если брать орнаменты, то их можно, значит, распределить. Орнаменты на камне, на дереве, на металле, на украшениях, на золотых, серебряных и так далее. Где чеканка, где гравировка, где чернение и так далее. На обкладках кинжалов, шашек, браслеты, серьги, кольца. И, что очень интересно, орнаменты на женского костюма, грудные застежки. Кстати, мы до сих пор считаем, что грудные застежки – это типично осетинское. Нет, это не типично осетинское, это аланское, оттуда это идет. И многие народы восприняли эти украшения на Северном Кавказе как будто это их собственное. На самом деле, это совсем очень интересные украшения.
застежки до 12 штук подряд, они бывают сверху донизу, не с подбородка, а ниже воротника начинаются, идут параллельно вниз, двойные застежки. В археологических материалах 10-11 веков они встречаются как раз в голландских катакомбах, найдены вот такие застежки с изображением там животных. Самый разнообразный орнамент, конечно же, на тканях. Это каждая мастерица вкладывала свое мастерство и вырезала. То ли это на шапочке из мягкой ткани, шапочки невысокие, наполовину. И одеты были не прямо на голове, чуть-чуть игриво сдвинуты на бок, чуть влево или вправо, особенно влево. И на них был вышит орнамент или аппликации нашиты. Эти орнаменты очень интересные. Они, вот, астинский орнамент, он не то зооморфный, не то растительный, так сказать, с завиточками. Я потом покажу эти орнаменты. Похожи они на зооморфные. А зооморфные старались не животного изобразить, а козы тоже рога, но немножко другие, попроще. Какое животное чаще всего изображали? Лошадь очень любили часто изображать. И чтобы увеличить убойную силу топора, там на лезвие рисовали стрелы. И что это неотвратимо, рисовали изображение змеи. Змея обязательно бывает с треугольной головой. Треугольная голова только у ядовитой змеи. Изображение движения волн. Вот. И вот на пряжках изображение от собак. Вот здесь посмотрите, змея. Змея, да. Это пряжка пояс. Вот такой это натуральный. Вот и человек есть лучник. Это антропоморфный, значит, это луки и стрелы, пожалуйста. В древнейших времен встречать так называемый триквестр. Из одной точки тоже солярный знак, но потом концы приобретают в виде животных. Сакральные числа – это 3, 7, 9. Кстати, 8 тоже сакральные. Поэтому на гербе сети, кажется, 7 вершин. Одна вершина двойная. А вот и ромбики, и квадратики, перерезанные и так далее – это по исследованиям этнографов, по исследованиям археологов, которые изучают древние рисунки, это как бы изображение пахотного участка, пахотного поля.